Всех приветствую! Наконец-то получила долгожданное колечко. Выполнено в желтом золоте 585 пробы. Отличного качества бриллианты и, конечно же, всеми уже полюбившиеся своим неповторимым сочетанием голубого и зеленого в одном камне. Это бесподобный турмалин лагун. Это уже праздник на ваших руках. Отличная возможность порадовать себя и своих близких. Вкусно и стильно. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь в телеграм-канал Грал Джеверли.